Всем привет, друзья! Сегодня, вот как вы видите, в Ростов-на-Дону пришел снегопад долгожданный, о котором все мечтали и все хотели. И вот он уже сегодня пришел. Видите, достаточно много снега, идет метель, и по всей видимости еще 2 дня предполагается, что будет идти очень сильный снег. Сейчас на улице около -8, но с учетом ветра, по ощущениям, все -15. Ну, что еще можно сказать хорошего на этот счет? Завтра, конечно, я чувствую, Ростов-на-Дону погрузится, наверное, в 10-бальные пробки. Почему? Потому что я уже ранее говорил, в прошлом году у нас мост Малиновского был закрыт, и люди бедные, я не знаю, как они сейчас будут добираться, но будут идти пешком по нему, и, честно говоря, радости это не прибавляет. Почему? Потому что мост все-таки более выше, чем тротуары, проезжая часть, и по нему вот при ветре сильном и сильном снегопаде весьма будет некомфортно добираться к дому. Особенно предполагается, что через 2 дня у нас ударит 20-градусный мороз ночью и утром. Так что будем все мобилизовываться и утепляться. Как видите, елка еще пока у нас стоит, верблюда уже нет, Деда Мороза тоже. Но вот все ростовчане уже катаются на санках и радуются вот такому снегу. Вот сейчас я вам покажу это все. Так, у меня тут шнур. Вот такая вот красота у нас в центре города. Так что вы видите, вот в режиме реального времени идет сильный снег, и уже идет несколько часов, и усиливается метель. Но вот 2 каких-то персонажа все-таки идут, видимо, зарабатывать деньги. Это вот сейчас они ближе подойдут. Вы видите, 2 таких коника, по-моему, из мультфильма. Вот они одеты, будут сейчас зарабатывать деньги на снегу. Ну а почему бы и нет? Почему бы не заработать и немножко повеселить в такую вот все-таки крещенскую новогоднюю погоду ростовчан, сфотографироваться с ними. Ну, в общем, как-то так. Ну все, друзья, буду выдвигаться. Сейчас 4 балла пробка. Ну, я думаю, что утром, когда будут все идти на работу, будет минус 10 баллов. Точно будет завтра пробка. Улицы я пока не видел, чтобы сильно как-то убирались. И что нанесет вот эта метель на наши улицы, остается только догадываться. Так что берегите себя, своих близких. Эдуард, привет. Все, до новых встреч, увидимся. С наступающим крещением. У кого есть силы и мужество, лучше принимать крещение дома, но не в проруби. Потому что мест для оборудования городские власти не предусмотрели, только для военных. Как мне сказали, только военным будет устроена купель. Все, всем пока, всем хорошего воскресного вечера. Не болейте, берегите себя, своих близких.